Хай, пацаны, с вами Илюха Джерюха. Сегодня мы проходим главу, которая называется, я не знаю слово, поэтому скажу так. Короче, проходим, врываемся в самолет. Пока. Я проходил давно эту игру. Well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make it worth the catch. You'll be perfect for the job. Не надо. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempting robbery, breaking yourself out of prison, and even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Hey, how do you want me to bring you in? Я вас понял. Мне по душе больше всего вот это. Hey, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ой. Ah, yes. Let me have a look. Слушайте, а почему... Go, hold him off! Стекло и... Come on, then! Наверное, это. Хочу лазер. Хочу лазер. Вот. Я угадал. Я, в принципе, предсказал, что это. Это какой-то грубый ускоритель. Я вижу. Когда пытался что-то... Когда пытался научить бабушку каким-то гаджетам. Блин. Нужно было задавить. Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy in a big plastic ball. No, I'm serious. Слушай, как он вообще подготовил? Как он вообще подгадал момент? Это невозможно. ДТП. Hurry up now, activate the doors. Закрываем дверь. Ага, что вы тут делаете? Ау. Прям перед носом. Hurry up now, activate the doors. О, Понял. Hurry up now, activate the doors. Hurry up now, activate the doors. Опять. Давайте его же Whoa. аж рыгнул. Чё не получается, Шара? Когда пытался освоить магию с металлом, но в итоге не получилось. Точнее, получилось так. Вау. Рокет джамп. Похоже на обычную базуку. Куда? No, get away! Now I've got you. Дырка. Йо-йо. Хочу йо-йо. Генри. 495 хп.
Я думаю, что не получится. Глайдер. Юху. Чего? Откуда? Help! Я сам не знаю. Это Listen, you've defeated my right-hand man, and you've defeated me. I surrender the airship to you. Good work, Henry. Now just get him to us, and you'll get your life back. Тут будет две концовки. Парашют, куклы, танки. Танки, самолеты, вертолеты. Тут все еще тебе надо. Ой, я его потерял. Потеряли пацана. Хочу миссибл. They're firing on us. Now we can take them down. Return fire. Ну, ожидаемо куклы. Давайте куклу попробуем. Навряд ли будет верно. They're alright. Pretty big fall. I'm sure Henry had a plan. What is it? Henry! Какой хочу? Я хочу попробовать вот это теперь. Ай, рожа. Что это? А, я знаю. Ожидаемо. Не удивило. Что это? Нет? Понимаю. Бомба. Get from a bomb. Ой. Что-то я это не предвидел. Остается только время. Постоим, подождем. О. Алло. Обманули. Точка. Кифточка Ликзи. Он что, там порнуху включил? А, нет. Ой, здрасте. Дверь или труба? Дверь. Хочу дверь. Лифт. Труба. О! А, больно. В ноге. And my apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. Flock of Я не ducks ожидал, flew что я by. прям с первого раза сработал. Я даже тебя не успел проверить. Может, хак? Чем это? Я угадал. Он на меня смотрит как на дебила. Визор. Ну да, да. Тебя еще в бумажку превратить? Такая рожа. Самая тупая
Самая тупая ошибка. Это уменьшатор. Или наоборот. Hey you, stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to... Прям на вин закинул. А чё, самолет не рухнул? Баллон? Прощай. А откуда он там появился? Come on now! Wilson, we gotta get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go, evacuate everyone. I can take care of this. Дип. Что-то дип. Хоп. Что за колобок пути? Не понял, что это. Это не там. Goodbye. Такая концовка печальная. Беги с изумрудом, дебил. О, спецназом привлекают. There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Topic clan will be history. Давай посмотрим, что будет. Orders, Captain?